У протистоянні з фірмою Варіон і представниками муніципалітету благодійний фонд ветеран здобув маленьку судову перемогу. Господарський суд Одеської області ухвалив рішення, якому фірмі Варіон відмовлено у претензіях на їдальню, що знаходиться на Дальніцькій 2 Їдальня орендована благодійним фондом ветеран та забезпечує безкоштовним харчуванням представників соціально незахищених верст населення. Суть позову фірми Варіон полягала у тому, аби визнати законність її права оренди на їдальню та підсобні приміщення на Дальніцькій 2 Нехтуючи судовим процесом, фірма вже захопив. Лей і фонду на вулиці Варненській та чорноморського козацтва, розглянувши матеріали справи, господарський суд вирішив, що фірма Варіон не змогла привести жодного законодавчого акту, який би передбачав можливість звернення до суду з даного приводу. У зв'язку з цим позовна заява фірми Варіон задоволенню не підлягає. Аби поговорити про це докладніше. Ми запросили до нашої студії головому благодійного фонду ветеран Віктора Станкевича. Отже, решение относно однией из Господарский суд приняв на корость ветерану и вызнав вымоги району незаконными. Прокоммендуйте цю подію. Во-первых, суть такова. Я хочу прочесть суть спору. Подал заяву на рассмотрение суда фирма Варион. И вот суть спору, которую она подала. Фирма «Варион» звернулась до Господарского суда Одесской области с позовом до Фонда социального защиты ветеран про визнание фирмы «Варион» Такую, что она была законным шляхом майного права арены на житловых примещений первого поверху и подвалу площадью 380 квадратных метров, которые расположены за адресой Одесса, улица Дальгинская, 2. Так вот, суд, рассматривая это дело, отказал полностью фирме «Варион» в удовлетворении ее требований тем самым признал, что требование ее э, занять эту столовую на основании какого-то проведенного конкурса фальшивого или на основании решения э, заключения договора аренды является незаконным. Поэтому, раз она является незаконным, суд его отменил. И вот в конечном счете я листы не читаю, прочитаю только одно. Э, Кируючись статьями 82-85 ГПК Украины, суд решил у не позову фирмы Варион, попытки, так сказать, на законном основании забрать это помещение через решение суда, у выглядели товарища с обмеженными ты. Это говорит о том, что суд вынес ни ухвалу, ни предупреждение, ни позу, он вынес решение именем Украины. Поэтому в той ситуации, в которой сегодня мы оказались. Получается, простите, пожалуйста, столовые две другие столовые, это до Московской и столовая на Варнинской угу. 15. Абсолютно идентичный столовой, который заключен договор на Дальницкой 2. Абсолютно идентичный. Те же самые условия, та же форма договора, те же самые организации питания, та же самая деятельность. Все абсолютно тоже. Поэтому, следуя аналогии этого решения этого угу. суда, мы можем быть на мой взгляд, уверены в том, что те две столовые точно по такому же курсу должны быть избавлены от влияния ими фирмы Варион. Я правильно вас разумею, что это первый круг до перемоги? В общем-то, наверное, это первый шаг к победе может быть, но я не хотел бы назвать это победой. Поймите, сегодня то, что происходит, это есть преступление против тысячи людей, нуждающихся в кусках хлеба. И вместо того, чтобы им помогать, мы вынуждены тратить свое время, свои возможности, все абсолютно на вот эту грязную возню судебную с, этим, с фирмой Варион и с теми, кто за ними стоит. Я хочу сказать другое, чтобы люди понимали, что сегодня город будет кормить за свои средства малоимущих одесситов 2000 человек. А фирма «Ветеран», которую я возглавляю, на протяжении многих лет кормит 1000 человек за средства, которые она зарабатывает, с трудом зарабатывает, и за эти средства кормили. В результате вмешательства фирмы «Варион» и занятия помещений, на которые они грубо нарушили закон, является выброшены тысячи людей на улицу. А это значит досрочная смерть, это преступление. Скажите, пожалуйста, это преступление отличается от преступления эсэсовцев, всевозможных каких-то там еще бандитов и так далее, и так далее. Виктор Борисович, еще одно питание. Как вы очікуєте, чи будут выполнены решение суда? Сегодня уже дело распылось на десятки, как сказать, на несколько судебных решений, рассмотрений. Разные судьи, разные люди, разные отношения. Очень разные люди оценивают эту ситуацию. И дай Бог, чтобы эта ситуация началась и закончилась не победой, а установлением справедливости. У всякому разе, какими будут ваши действия? Понимаете, мои действия как были, такими и останутся. Апеллировать к власти, апеллировать к органу, который разбирает споры о то есть судьи, апеллировать, самое главное, к чему я хочу апеллировать, апеллировать к людям, апеллировать к населению, апеллировать к тем, именем которых и творится все беззаконие в нашей стране. Я имею в виду население города Одессы. И я бы хотел, чтобы вот то, что мы сегодня делаем, фирма «Ветеран», оно сегодня стало элементом, схемой, идеей, которая позволит на всей Украине кормить голодных людей, не способных себе заработать кусок хлеба. Мы это делали и хотим, чтобы то, что делали мы, могли делать и в других городах, и в других, так сказать, частях нашей Украины. Дякую, бажаю вам успеху. Спасибо.